Я больше не могу молчанием наслаждаться и прятать от других свои колокола, и в полночь умирать, и каждый день рождаться, когда стекает тень зеркального стекла. И пить вино всю ночь и пальцами в порезах записывать стихи в салфеточную вязь. Я больше не могу, мне страшно видеть трезвым, как белые цветы затаптывают в грязь. Я больше не могу без меры и без веры безвременно идти к божественному сну, как первые птенцы на ветках пухнут вербы и призрачно сулят еще одну весну. Я больше не могу, осталось так немного, осыпался мой сад, отзеленела медь. Я больше не могу, но дайте ради Бога моим колоколам словами отзвенеть.